запомни эти дни. Прислушайся немного. И ты душой слышишь тот же час. Она пришла и встала у порога. Она готова в двери постучать. Она стоит на лестничной площадке, на темной, на знакомой без конца, с солдатской рваной дымной плащ-палатки. Кровавый пот не вытерла с лица. Она к тебе спешила из похода столь тяжкого, что слов не обрести. Она ведь знала все четыре года. Ты ждал ее, ты знал ее пути. Ты отдал все, что мог ее дерзанью. Всю жизнь свою, всю душу, радость, плач. Ты в ней не усомнился в ней страдания. Не возгордился, празднов неудач. Ты с этой самой лестничной площадки подряд четыре года провожал. Тех самых лучших. Тех, кто без оглядки Ушел к ее бессмертным рубежам. И вот она у твоего порога. Дыхание переводит и молчит. Но день, но два, еще совсем немного. Но через час возьмет и постучит. И в тот же миг серебряным звучанием Столицы позывные запоют. Знакомый голос вымолвит. Внимание! А после трубы грянут и салют. И хлынет свет, зальет твою квартиру. Подобный свету раду, и зари. И всею правдой, всей традой мира, Твое существование зарит. Запомни все, пускай навеки память, до да мелочи, до да капли сохранит. Все, чем ты жил, что говорил с друзьями, все, что видал, что думал в эти дни. Запомни даже небо и погоду, все впитывай в себя, всему внемли, Ведь ты живешь весной, такого года, который назовут весной земли. Запомни все и в будничных тревогах на всем чистейший отблеск отмечай. Стоит победа на твоем пороге. Сейчас она войдет к тебе. Встречай!